были звери и птицы. Они радовались теплому солнышку. Птички распевали песенки. Звери охотились, лакомились ягодами и плодами деревьев. Но однажды что-то случилось. По лесу летела сорока и захлебывалась от волнения. Сообщала новость. Слушайте, слушайте все. Я узнала, что к нам идет осень и ее сыновья. Осень – красивое, щедрое и прекрасное время года. Недаром ее называют золотой волшебницей, ведь она раскрашивает мир разноцветными красками. И в наше королевство тоже пришла осень. Давайте посмотрим, как приготовились в нашем королевстве к приходу осени. Приглашаем 2 класс. Унылая пора, очей очарование, приятна мне твоя прощальная краса. Люблю я пышное природы увядание, багрец и в золото одетые леса. Осень нам пришла, друзья, осень щедрая красавица. Верьте, дети, не болейте, пейте чай с лимоном, дети, чтобы крепкими, но сливы, ешьте яблоки и сливы. Свет
с утра усталый, день серой и вялый, дождик, осень, наступила осень. Звезды черные, пусты, меньше сделались кусты. Ветер листья носит, осень. Ветки голые и стучат, галки черные и кричат. В тучах редко просень, наступила осень. Здравствуй, осень, хорошо, что ты пришла. У тебя мы осень спросим, что подарок принесла. Принесла я вам муки, будем печь мы пироги. Принесла я вам овощей и для каши, и для шей. А уж яблоки, мед на варенье, на компот. Ты и яблоки, и меду, ты хлеба припасла, а хорош погоду нам подарок принесла. Дождику вы рады? Нет, не надо. Загадки. Под кожуркой рядом ровным спят рубиновые зерна. Дети сок его приятный пьют, не морщась, кисло-сладкий. Какая отгадка будет, ребята? Кисло-сладкий. Яблоко. Так, наши скажите, кто? Лимон. Скажи. Гранат. Гранатовые зерна. Я румяную матрешку от подруг не оторву. Подожду, когда матрешка упадет сама в траву. Это Яблоко. что? Яблоко, правильно. Мундир. Ди. Желтый. Прокладка. Сладко. А в середине Сладко. сладко. Что это? Вот у него как раз эмблема. Что это? Сливы. Падали, падали листья, в нашем саду листопад. Желтые, красные листья по ветру вьются, летят. Желтые, красные листья по ветру вьются, летят. Птицы на юг улетают, гуси, грачи, журавли. Вот уж последняя стая крыльями машут вдали. Вот уж последняя стая крыльями машут вдали. Расул. Со своим веселым грузом осень вышла на базар. Здесь на ящиках арбузы, помидоры, огурца. Красный перец, ложек горький, он и сладкий, он и горький. Яблоки сортов различных, яблоки сортов различных. Тут же сладкий виноград, рядом персики лежат. Нас много, ребят, пусть каждый из нас хоть кустик для сада посадит сейчас. На выход 3 класс. Сияет осень золотая, даря в душе волшебный свет. Вас осенним праздником проздравляя, желаю добрых, долгих лет. Здоровья, радости, удачи, хороших встреч, веселых глаз. Сидит дед во сто, шуб одет, кто его раздевает, то слезы проливает. Что это? Лук, конечно. Так, дальше. Шоки розовый, нос белый, в темноте целый день, а рубашка зелена, вся на солнышке она. Это Что это? редиска. Дальше. Это овощ молодец, ну совсем не огурец. Он с морковкой схожий, с красной гладкой кожей. Что это? Перец. Осень. Осень наступила, высохли цветы, и глядят уныло голые кусты. Вянет и желтеет травки на лугах, только зеленеют
Осень на полях, тучем небо проет, солнце не блестит, ветер в поле воет, дождик моросит. Инсценировка стихотворения «Овощи». Хозяйка однажды с базара пришла, хозяйка однажды домой принесла Картошку, капусту, морковку, горох. Ох! Я лучше всех, я вкуснее всех. Нет, я нужнее всех. Да вы что говорите, я полезнее всех. Вот овощи с пол замели на столе. Кто лучше, вкуснее, нужнее на земле? Картошка, капуста, морковь, горох. Ох! Хозяйка тем временем ножик взяла и ножиком этим крошить начала. Картошку, капусту, морковь, горох. Ох! Накрытые крышкой в душном горшочке кипели в крутом кипятке. Картошка, капуста, морковь, горох. Ох! Теперь послушайте, дорогие учителя, что нам скажет сам доктор Малахов Айболит Неболитович. Картофель. В медицине сок свежего картофеля используют при заболевании желудка. Сок стимулирует работу сети, снимает воспаление рта и горла. Каши тертого картофеля лечат ожоги и незаживающие раны. Капуста. В листьях капусты очень много витаминов. Свежим соком лечат заболевания пищеварительных органов. Листья применяют при ушибах и воспалении суставов. Морковь. При тяжелой физической работе и потере витамина А для лечения рекомендуют морковный сок. Тертую морковь используют при различных заболеваниях. Соком полощут рот и глотку при воспалительных заболеваниях. От улыбки хмурый день светлей, от улыбки дня радуга проснется, поделись с улыбкою своей, и она в видении развлечется. И тогда наверняка вдруг запляшут облака, и кузнечик запиликает на скрипке, с голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. От улыбки солнечной одной перестанет самый грустный дождик. Сонный лес простился с тишиной и захлопает зеленые ладоши. И тогда наверняка вдруг запляшут облака, и кузнечик запиликает на скрипке. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. Приглашаем 4 класс. Зул, Хурик Тахир, Гатун Шими Хаваяр, Акат Начазул Жида, Митмишкана Яри Мишчилял Масулбул Жида, Вирда и Вахтунда, Фикер Гудатар Сарис, Курсантарни Алканак, Фидамат Курсарис, Жилик Тадаш Турб Газар, Картуфаних Худда, Сквер Шолту Карга Тазрик Эн Махсев Агуда, Аяз Галук Мазди, Пеш Вехеда Тарари, Авадарда Имишар Зулун Качигарари, Кирак Уначилери, Хавая Сиринжеда, и Ферьер Гейкар Кюри Ахвара Ширинжеда. Жила-была красная шапочка. Мама красной шапочки испекла пирожки и говорит: доченька, пойди к бабушке, навести ее и отнеси пирожки. Да узнай, как у нее здоровье, так и будь осторожна. Хорошо, мамочка. Шапочка собралась в путь. Увидела она синий лес и сказала: о,
Ой, уже осень наступила, осенняя пора. Как я рада! Осень — мое самое любимое время года. Мне нравится, когда желтые листья шуршат. У них удивительный желтый цвет. Уж небо осенью дышало, уж реже солнышко блистало. Короче становился день, лесов таинственная сень. Шапочка пошла дальше. Там она встретила волка. Ой, волк, что ты тут делаешь? А я здесь живу. А куда ты идешь? Я иду к бабушке. А что это картинки? Пирожки. Пирожки? А мне дашь? Дам кусочек откусить. Шапочка продолжила свой путь, и наша осенняя оценка подошла к концу. Мимо белого яблока луны, мимо красного яблока заката, облака из неведомой страны к нам спешат и опять бегут куда-то, а облака белокрылые лошадки, облака, что чистые загадки, не смотрите вы, пожалуйста, с высока, а по небу прокатите нас, облака, не смотрите вы, пожалуйста, с высока, а по небу прокатите нас, облака. Мы помчимся за облачную даль, мимо гаснувших звезд на небосклоне. К нам неслышно опустится звезда, и ромашка останется в ладони. Облака, белокрылые лошадки, облака, что мчитесь без оглядки, не смотрите вы, пожалуйста, с высока, а по небу прокатите нас, облака, не смотрите вы, пожалуйста, с высока, а по небу прокатите нас, облака. В огороде вырастаю, а когда я созреваю, варят из меня томат. Ши кладут и так едят. Что это? Помидор. Копали землю в мае и 100 дней не вынимали, а копать под осень стали, не одну нашли, а 10. Круглый, сладкий, с полосатой кожей гладкий. А разрежешь, посмотри, красный он внутри. Дорогие ребята, скоро начнется бал во дворце королевы, и нам нужно попасть на королевский бал. Посмотрим, готовы ли идти на бал наши королевны. Давайте вместе оценим наряды наших королев. Ребята, вы меня ждали? Вот она, я пришла. Помните, ребята, как злая мачеха заставляла Золушку перебирать семена фасоли? Именно такое задание нужно выполнить нашим королевнам. Королевы должны распределить горох, фасоль и кукурузу по мисочкам. Выиграет та, которая закончит быстрее и без ошибок. Раз, два, три, начали. Быстро деляю, похвалю. Поехали. Давайте быстрее. А кто быстрее? Диляра, больше неси тарелку. Мада.
Молодцы, молодцы. Осенью природа дарит нам много поделочного материала, который в умелых руках может стать прекрасным украшением из желудей, каштанов, клена. Фасоли можно сделать различные поделки. И сейчас команды нам покажут, какие интересные и красивые поделки можно сделать из природного материала. К тому же они приготовили осенний стол с ее дарами. И приглашаем членов жюри оценить данный конкурс. Пришло время заканчивать наш праздник, провожать осень. У нее еще много дел впереди. Мы узнали много интересного, показали свои знания и умения. И все вместе порадовались красоте и щедрости осени. Есть в осени первоначальной, короткая, но дивная пора. Весь день стоит как бы хрустальный и лучезарный вечера. Да, выступили все классы очень хорошо. Но победила дружба, но можно на один балл выиграл класс второй. У них и выступления были хорошие. Все было хорошее, но у них больше подделок. За это мы дали папам и вам тоже. Хорошо? Надеемся. Спасибо всем. До свидания.
Приятна мне твоя прощальная краса. Люблю я пышное природы увядание, багрец и золото одетые леса. Эти замечательные строки Александр Сергеевич Пушкин посвятил осени, красивому и щедрому времени года. Вот и пришла к нам золотая осень, а вместе с ней ее сыновья сентябрь, октябрь и ноябрь. Есть в осени первоначальная, короткая, но дивная пора. Весь день стоит, как бы хрустальный, и лучезарные вечера. Где бодрый сев гулял и падал колос, теперь уж пусто все, простор везде. Лишь паутиный тонкий волос блестит на праздной борозде. Идешь по осеннему лесу, и под ногами шуршит золотой ковер из листьев. Поднимаешь голову, а на тебя падает золотой звездопад из листьев. И ты оказываешься в волшебном царстве, царстве осени. Давайте начнем и наш праздник. Приглашаем мы сюда 5 класс. Здравствуйте, дорогие учителя, гости, а также жюри. Наша команда «Осенний листопад» приветствует вас. Осень – это самая красивая пора года. В это время природа очень красивая. Про осень многие поэты писали стихи, воспевали необычайную красоту. Бродит роща листопад по кустам и кленам. Скоро он заглянет за золотым звоном. Соберем и листья веер, яркий и красивый. Пробежит по листьям ветер, легкий и игривый. И послушно ветру след, листья улетает. Значит, лета больше нет, осень начинает. Журавли на юг летают. Здравствуй, здравствуй, осень. Приходи на праздник к нам, очень-очень просим. Падают, падают листья, в нашем саду листопад. Желтые, красные листья по ветру вьются, летят. Падают, падают листья, в нашем саду листопад. Желтые, красные листья по ветру вьются, летят. Птицы на юг улетают, гуси, грачи, журавли. Вот уж последняя стая крыльями машет вдали. Птицы на юг улетают, гуси, грачи, журавли. Вот уж последняя стая крыльями машет вдали. Падают, падают листья, в нашем саду листопад. Желтые, красные листья по ветру вьются, летят. Падают, падают листья, в нашем саду листопад. Желтые, красные листья по ветру вьются, летят. Желтые, красные листья по ветру вьются, летят. По ветру вьются, летят. По ветру вьются, летят. Теперь мы приглашаем 6 класс. Команда «Радуга». Цветы, сама жизнь. Они сопровождают человека от рождения до смерти. Цветы – символ любви и воспоминаний. Про то, как пришли на землю цветы, в народе вот что сказывают. Возвращался Кута Иван-Царевич от Бабы-Яги, доехал до большой реки, а моста нет. Махнул 3 раза платком в правую сторону, повисла над рекой дивная дуга. Он и переехал по ней на другой берег. Махнул 2 раза в другую сторону. Радуга стала тоненьким мостиком. Прошла Баба-Яга за Иваном-Царевичем вдогонку по этому мостику. Добралась до середины, а он возьми и обломись. Рассыпалась радуга по обе стороны реки на мелкие осколки цветочки. Одни цветы были добрые, от следов Ивана-Царевича.
а другие злые и ядовитые. Это там, где Баба-Яга ступала. Сказка ложь, давний намек, говорит народ. Темной ночью белых лилий, сон ясный стих, ветерок ночной прохладой обвивает их. Ночь их чашечки закрыла, ночь хранит цветы в одеянии невинном чистой красоты. Шиповник так благоухал, что даже превратился в слово, и встретить я была готова моей судьбы 9-й вал. Плетня заросшая крапива обратилась ярким белым утром и, качая, шепчет шаловливо с добрым утром. Только вечер затеплится синий, только звезды сожгут небеса, и черемух серебряный иней уберет жемчугами роса. С целым миром спорить я готов поклясться головою в том, что есть глаза у всех цветов, и они глядят на нас с тобою в час раздумий наших и тревог, в гордый час беды и неудачи. Видели я цветы, как люди плачут, и росу роняют на песок. Как хороши, как свежи были розы, в моем саду, как запрещали мой. Как я молил весенние морозы, не трогать их холодной рукой. Привет, осенний вам, друзья! Вы рады встретиться со мной? Вам нравится парад весной? Осенние сады и парки. Я пришла на праздник вам петь и веселиться. И хочу со всеми здесь крепко подружиться. Зашуршали под ногами листья с желтыми боками. Стало сыро, стало голо, собираться надо в школу. Я тетрадки еле-еле разместил в своем портфеле среди ягод и рябины, и стеклена, и осины, желудей и сыроежек, и, наверное, олежек. И сосед по парте спросит: что же это? Это осень. Дядя не попади фунезва. Дede, çivet mukatsuko, akıcı kanaktin diyor. Учен дядя Ксаха, надо какая туда. Канисаю галатна. Dede, çivetçiler stiba galat diyor. Şaşımut stib galata çülükin. Шасана көз күмбәр кута. Сад пред пут от два друго терет мешет кут цу сати пред ципот. Вери ципот цip ава. Когда лапна лук носу. Хавай арканва, живни марка как на пасва. Шач на ципар кияхи. Яраб обуршму дамада. Вечер зулу хайхиядайdı. Сад пред пут от вот ргут. Ргут вечама. Дядя не попади вечер демекти скияна и арата пропата ракатана конши полизатана. Салам алейкум. Я кончи. Читач ма кончи. Хавая рачух кана рагатайса и кос фита. Кари уна серкене ката серкене цанаката. Ракаратана конши акментанди цанца крылца сфена. Дитяти не катати перехачкат серкене цана. Приглашаем 7 класс. Здравствуйте, дорогие учителя, друзья и участники. Вас приветствует команда 7 класса. Унылая пора, очей очарования, приятна мне твоя прощальная краса. Ходит осень по дорожке, промочила в лужах ножки, льют дожди и нет просвета, затерялось где-то лето. Ходит, бродит наша осень, ветер с клена листья сбросил, под ногами коврик новый, желто-розовый кленовый. Я талантлива, танцую и пою, и стихи, если вам нужно, я прочту. Постараюсь не напрасно, буду петь для вас прекрасно. Осеннего с листвы прощальный слегка прохладный и печальный летает, кружит над землей, всех увлекая за собой, летает, кружит над землей, всех увлекая за собой.
тихое жужжание и кровно птичьи голоса, гудят осенние леса, и кровно птичьи голоса, гудят осенние леса. Кто же придумал песню эту, столько чувств, не столько цветов, кто великий музыкант, мать-земля, ее талант, кто великий музыкант, мать-земля, ее талант, кто великий музыкант, мать-земля, ее талант. Приглашаем 8 А-класс. Ой, как много цветов! Неужели я попала на праздник цветов? Дубки, розы, я все соберу. Здравствуйте, уважаемые гости, учителя, учащиеся, многоуважаемые жюри. Мы, учащиеся 8 А-класса, собрались здесь, чтобы приветствовать праздник «Золотая осень, здравствуй». Наш класс 8 А, наш девиз «Подняться ввысь, не падать вниз». Цветы мне говорят прощай, головками кивая низко. Ты больше не увидишь близко родное поле, отчий край, любимые. Ну что ж, я видел вас и видел землю, и эту гробовую дрожь, как ласку новую приемлю. А сейчас приглашаем 8 Б-класс. Мы приветствуем вас всех, гости дорогие. Осенним днем мы будем чествовать, любить, будем праздновать, хвалить. Осень, осень, ты пришла и дары нам принесла, красотою расцвела. Вы летите листья в разные края, скажите осени вы такие слова. Ждет красавицу все велик и мал, пусть приходит на осенний бал. Сегодня природа в этот час отмечает именины. Я очень рада видеть вас здесь, у себя на именинах. И вы здесь, добрые жюри. Ах, жюри, жюри, пожури нас, пожури. Свои строгие оценки побыстрее говори. Гляну в поле, гляну в небо, и в полях, и в небе рай. Где-то тонет в копках хлеба незапаханный мой край. Снова в рощах непасенных неизбывные стада, и струится с гор зеленых золотолистая вода. Ох, я верю знать за муки над пропащим мужиком. Кто-то ласковые руки проливает молоком. А кого мы узнаем, если загадку отгадаем? Пришла без красок и без кисти и перекрасила все листья. Давайте вспомним, какие приметы говорят нам о том, что наступила осень. И поможет нам в этом кроссворд. По вертикали слово «осень», а по горизонтали давайте будем отгадывать. Пушистая вата плывет куда-то, чем вата ниже, тем дождик ближе. Что это? Листья. Облако. Опустел в деревне сад, паутинки вдаль летят, и на южный край земли потянулись журавли. Распахнулись двери школ. Что за месяц к нам пришел? Какой любимый цвет осени? Желтый. В красном платьице
девица вышла с осенью проститься. Осень проводила, платье снять забыла, а на красные узоры первый снег ложится. Подсказки на плакате. Крупно, дробно зачастила и всю землю напоила. Что это? Скоро начнется бал во дворце королевы, и нам нужно попасть на королевский бал. Посмотрим, готовы ли идти на бал наши королевны. Оценим наших королев. Пожалуйста, 5 класс. Вы обо мне, а вот и я. Привет, осенний, вам, друзья. Вы рады встретиться со мной? Вам нравится наряд весной? Осенние сады и парки, я на праздник к вам пришла. Пожалуйста, 6 класс. Седьмой класс. Здравствуйте, ребята! Здравствуйте, дорогие учителя и гости! Долго к вам я добиралась, ведь по дороге столько было дел. Листья покрасить, тучи на небо отправить, урожай собрать. Устала немного, но к вам я пришла не с пустыми руками. Слышала, что вы боялись моего прихода, а я для каждого подарок принесла. В моей корзине спрятаны для всех вас дары, а что там, вы узнаете при помощи игры. Ребята, отгадайте, пожалуйста, что в моей корзине. Эта рыжая сестричка, золотистая косичка, убирает, веет, косит, урожай в амбары носит. В осеннем парке мы гуляли, с деревьев краски облетали. Красный макар по полю скакал, а в борщ попал. Что за эта голова, только зубы и борода? Кто прячет под кусты наши супы и борщи? Я рада, что вам понравились мои дары и надеюсь, что мы с вами подружимся. А мне пора отправляться в путь. Много еще дел предстоит. Урожай собрать, в кладовые спрятать, отправлять птиц в теплые края. Я хочу, ребята, вам сказать, королевой можете меня избрать. Вы не думайте, друзья, я сюда пришла не зря. Хвастаться собой не стану, но талантом удивлю. Во всех конкурсах сегодня все рекорды я побью. До свидания, ребята, мы с вами еще встретимся. Приглашаем королеву 8 А класса. Отговорила роща золотая березовым веселым языком, и журавли печально пролетая уж не жалеют больше ни о ком. Кого жалеть, ведь каждый в мире странник придет, зайдет и вновь оставит дом, а всех ушедших грезит коноплянник широким месяцем над голубым прудом. Стою один среди равнины голой, а журавлей относит ветер вдаль. Я полон дум о юности веселой, но ничего прошедшем мне не жаль. Не жаль мне лет, растраченных напрасно, не жаль души сиреневую цветь. В саду горит костер рябины красной, но ничего не может он согреть. Не обгорят рябиновые кисти, от желтизны не пропадет трава. Как дерево роняет тихо листья, так я роняю грустные слова. И если время ветром разметая сгребет их все в один мне нужный ком, скажите так, что роща золотая отговорила милым языком. А теперь у меня есть вопросы для вас. Унылая пора, очей очарования, приятна мне твоя прощальная краса. Люблю я пышную природу увядания, в огрец и в золото одетые леса. Кому принадлежат эти замечательные строки?
Какой цветок имеет и мужской, и женский род? Ванда Мария. 8 Б класс. Золотые листья играют на ветру, играют и шепчутся в лесу. Когда-то были зелеными, были когда-то здоровыми. В сарафане была березненька, шептала она потихонечку, и все еще пахнет осенью, несмотря ни на что. Прохладно, не видно солнца, сижу за столом у окна, а я все любуюсь осенью, смотря из открытого окна. Повсюду золотом покрыто, поля, луга, дворы. Ведь это же я, осень ваша, великолепная пора. А теперь давайте будем отгадывать загадки. Кудри в речку отпустила и о чем-то загрустила. А о чем она грустит, никому не говорит. Что это? Небо. Красный нос в землю врос, а зеленый хвост наружу. Нам зеленый хвост не нужен, нужен только красный нос. Что это? А сейчас 6 класс нам покажет сценку «Королева осени». Здравствуйте, ребятишки, девчонки и мальчишки. Летом вы все отдыхали, купались и загорали. Вот мы и встретились опять, а вас просто не узнать. Все вы выросли большие, проказники озорные. Больше мы не будем ждать, пора нашу сказку начинать. Здравствуйте, друзья! Вы узнали меня? Все узнали тебя, королева осень. Садись на трон, просим. Золотые есть слова, хлеб всему голова. Почему так говорят, объясню я для ребят. Хлеб тяжелый труд людей, и бросать его не смей. На полях пшеница зреет, хлебороб ее лелеет. Срок придет, ее пожнет, зерно на мельницу свезет. Мельник там муку намерен, по мешкам ее разделит, и кусками отвезет, пекарь хлеб нам испечет. Труд, ребята, уважайте, хлеб под лавку не бросайте. А знают ли ребята, что происходит, когда королева осени проходит? Знаете, ребята, да? Всем расскажите тогда. Спасибо, ребятишки, что так хорошо меня встречаете. Все обо мне знаете. Здравствуйте, меня зовут Петрушка. Я живой, а не игрушка. А мне вот жаль, что осень пришла и лето со двора согнала. Как я буду теперь купаться и загорать, если по небу будут тучки гулять? Петрушка, каждый ребенок знает, что после лета осень бывает. Она желтыми листьями землю укрывает, зверятам к зиме готовиться помогает. Осень не только тучки по небу гуляют, осень люди урожай собирают. Прости меня, осень, за мои слова. Эх, дырявая моя голова, не пора ли нам, ребята, поиграть? Я буду вопросы задавать, а вы на них отвечать. У королевы осень есть 3 сына. Сейчас они к нам придут. А вы знаете, как их зовут? Я сентябрь, младший брат, познакомиться я рад. Я королева осени, сын второй, октябрь золотой. Мы идем по улице, и листья сыплются дождем, и летят, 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 под ногами шелестят. Закончился листопад, без листья стоит сад. Птицы давно улетели, скоро начнутся первые метели. Спасибо тебе, сынок ноябрь, славно мы сегодня попраздновали. Да, я королева осень, бываю разная, солнечная и пасмурная, но всегда щедрая и прекрасная. Осень такая красивая, что ни в сказке сказать, ни пером описать. Я тоже люблю эту чудесную пору. Не столько чудес и красоты, даже дух захватывает.
стать прекрасным украшением. Из желудей, каштанов, кленов, фасоли можно сделать различные поделки. И сейчас команды нам покажут, какие интересные и красивые поделки можно сделать из природного материала. Этот стол организовала наша команда. На нашем столе очень много национальных блюд. Все они напоминают нам об осени и о том, что осень – это пора собирать урожай. Сидит дед в растущей воде. Кто его раздевает, слезы проливает. Что копали из земли, жарили, варили, что из зори испекли, ели да хвалили. Я не люблю цветы с кустов, не называю их цветами, хоть прикасаюсь к ним устами, но не найду к ним нежных слов. Я только тот люблю цветок, который врос с корнями в землю. Его люблю я и приемлю, как северный наш Василек. Осень – это не только желтые листья, короткие и иные дни. Она богата щедрыми дарами, вот некоторые из них. Яблоки, груши, зерно, пшеница, винограды. Из муки мы печем хлеб. Недаром говорят пословица «хлеб всему голова». Остальные дары богаты питательными веществами, которые необходимы для человека. Будьте здоровы. Лацухан вакани кузри тамум хацу переха Джуле дирвал зазваться нарфис вай зулун колаха Зулун казир шахвади пешен микис квадарна Джулерин бул бехери гила лапшадарна. Зайди в осенний сад, красота необычная. Деревья оделись яркие наряды, слышатся прощальные песни птиц. Но бывает и другая осень, когда урожай поспевает. Ведь осень щедра на богатое разнообразием урожай. Чего только не найдешь в осеннем лукошке на осеннем столе. Посмотрите на наш стол. Лук оценивали по достоинству еще задолго до нашей эры. Древние египтяне так высоко ценили его, что изображали его на своих памятниках. Капуста. Свежий соком капусты лечит заболевания пищеварительных органов. Осень – лучшая пора, помогает детвора, урожай нам собирать и загадки отгадать. Красный, сочный, вкусный, прочный, он растет не пушит, с огурцами дружит. А чего же до сих пор не сорвали? Я помидор спелый, теперь уж созревший, я осенью краснею, я летом зеленею. И к вам я пришел, ребятишки, загадывать загадки. Это кто такой зеленый, вкусный, свежий и соленый? Очень крепкий молодец, догадайтесь. Огурец. Я огурец зеленый, бывает свежий и соленый. Виноградки не тушу, с помидоркой я тушу. Мы о фруктах не сказали, как же жить без них едва ли. В нашем солнечном саду зреют фрукты на виду. Яблочко наливное, спелое, румяное такое. Я думаю, что все ребята знают, какие фрукты в саду созревают. Пришло время заканчивать наш праздник, провожать осень. У нее еще много дел впереди. Мы узнали много интересного, показали свои знания и умения. И вместе порадовались красоте и щедрости осени. И то верно, не будем печалиться, тем более
что только хорошее настроение и добрые улыбки делают нас здоровыми и красивыми. Хотя нам известно, какое настроение у каждого из вас, но есть простой способ это определить. Сейчас зазвучит музыка, очень зажигательная, и если у кого хорошее настроение, то на месте удержаться будет трудно. Пожалуйста. Для подведения итогов слово предоставляется жюри. Дорогие ребята, уважаемые классные руководители, вы вложили огромный труд в подготовку данного мероприятия. Мероприятие получилось прекрасное. Действительно чувствуется осень, унылая пора, очей очарование. Действительно наши глаза слепнут от этого изобилия, от стольких яств, которые вы подготовили к этому празднику. Огромное спасибо всем вам, участникам, вашим родителям, которые помогли вам в этом проведении данного мероприятия. Все хорошо, молодцы, молодцы. Все хорошо потрудились, все хорошо потрудились. Всем большое спасибо. Все заняли хорошие места, призовые места. Все трудились, молодцы. Общая оценка всем 5. Большая пятерка.